Дорогие мои, озорные мои, суетливые, смешливые, умные, добрые и воспитанные прокопчане. По снежному велению, по вьюжному хотению, по моему морозному распоряжению желаю всем быть в наступающем году счастливыми, здоровыми и любимыми. А я желаю быть все верили в сказки и чудеса, в которых непременно исполняются все заветные желания. Пускай каждый из вас найдет под елкой то, о чем он просил у меня в письме. Ведь каждый из вас хорошо вел себя, хорошо работал, слушался старших и был хорошим ребенком. Пускай каждый откроет свою новогоднюю ночь окно, душу и сердце и впустит в свою жизнь чудеса, достаток и благополучие. Пускай каждый заберет под елкой мой подарок в виде хорошего настроения и искреннего веселья. Принимайте мои снежные дедморозные поздравления и пожелания счастливого Нового года! С Новым годом, прокопчане! С новым счастьем!